Осень, мое родное время года, осень, только что желтая природа. Осень, оранжевая как духовья, осень, раньше света там больше. Смотри, и листья тайно носят, лески золотим, лески золотим. Осень, мое родное время года. Слава тебе, Господи, лето проходит. Я не понимаю, без тебя я каждый день тебе скучаю. За пирожком моим скучаю, скучаю. На этих выходных встретимся. На этих выходных будет туси, муси. Мне надо, знаете, вот эту энергетику сил собрать, чтобы с хорошей энергетикой быть. С сильной энергетикой, как говорится. Ой, дай Боже, чтобы все было так, как я задумала. А планы у меня... Знаете, и вам настроение подняла, и сама в хорошем настроении. Что надо? Первое. Пятница, выходной день. Второе. Кончается лето. Последние выходные лета. Они будут жаркими, хрен с ним. И третье. Пирожок. Будем целоваться, будем обниматься, будем влюбляться. Прелесть. Прелесть. Вот такая я зажигалочка. Энергетическая палена. Чихнула. Будь здорова, Каюша. Правильно сказала. Что я чихаю сюда, непонятно. Я что хочу чихнуть? Ой, на мне прямо напало чихание. Не знаю. Ой. Ой. Опять чихнула. Ой, девки, что-то сегодня расчихалась. Когда женщина витаминизированная луком, чесноком, проспиртованная горелкой, женщина не поедет. Если женщина не проспиртованная, разумеется, будет с углеводом. Да у меня что-то сегодня с углеводом. Мне кажется, у меня бывает такая аллергия какая-то. Но вроде ничего не цветет. Если бы что-то цвело, крайне редко такое бывает. Вы прикиньте, чихнула, чуть камеру не раз уявила. Ой, а может это еще связано с тем, что много положительно вам происходит? И на радостях, знаете, человек чихает на радостях. Так что, мои клюшки, почихайте со мной вместе. Но это нам не испортит доброе наше утро, да, с вами? Не испортит. Вот как пекать, 100%. Я что знаю. Это уже проспиртованный организм. Ой, пардон. Я же говорю, сегодня что-то шиворот на выворот, хорошее настроение, вот это все испоганило. Но ничего. Наша Кая не из слабых. Крепкая бабенка. Крепкая, мудрая, трудолюбивая, целеустремленная бабенка. Я такая. А что я буду вам брать, если оно так и есть? Вот как-то так. Люлик мой. Дай Бог, чтоб не простыла. Дай Боже. Так что ви, пінок, одівайте і дивитесь.